То, что сегодня в Украине уже сформировался социальный запрос на экологизацию, это очень хорошо. Ну, в том числе я благодарен журналистам телеканала «Тони», с которыми мы э, многие годы этим занимались, в частности, вам, Дмитрий Тузов, и всем общественным организациям, которые, в общем-то, не сидят на месте, а активно, активно поднимают екологічні вопроси в Україні. А технологічно, от ви два епізоди зараз навели, технологічні можливості вирішити ці проблеми існують, тому що вони серйозні для регіонів. Зокрема, ви згадали про теплову електростанцію, так, і аеропорт. Зрозуміло, що ці підприємства ніхто закривати не буде. Так? Чи існують пропозиції, як можна зберегти баланс, і що в такому разі можуть вдіяти і місцева влада, та й центральна, тому що я думаю, що це питання енергетики, це питання і до центральної влади також. Ну, мир развивается очень стремительно. Новые технологии и решения, которые используют во всем мире, должны и прийти в Украину. И для этого нужно создать, конечно, стимулы законодательные, чтобы все, что полезное, было либо освобождено от налогов, либо датировалось, а все, что приносит вред, оно было э, стимулировалось государством к сокращению. В частности, конечно, есть технологии, которые могут эффективно и быстро переработать золоотвалы, которые сегодня больше 20 миллионов тонн хранится в, в округе, в округе или в рядом с городом Украинка в Киевской области. И опять же, эти золоотвалы могут быть использованы для строительства дорог, это может быть использовано для строительства, создания стройматериалов и так далее. Просто для этого нужны стимулы именно законодательные, которые позволят всем предприятиям, которые имеют вот такие вот аналогичные ситуации с золоотвалами, их быстро и эффективно переработать. Что касается свалок, такая же точно ситуация. Нужны стимулы, которые позволят быстро, больше 2000 свалок в Украине, сделать не очагом экологического бедствия, а сделать объектами, которые приносят пользу людям, создают энергию, из этого мусора можно делать стройматериалы, можно добывать газ, делать электричество, тепло и так далее. То есть нужны просто нормальные подходы, когда власть принимает мудрые решения, направленные на екологізацію страны. На це все потрібні колосальні інвестиції, як ви вважаєте? Я считаю, что основные инвестиции здесь это эффективная работа парламента, которые должны создать правильные стимулы. Создав правильные стимулы, деньги в Украину придут. А що Деньги, означає в даному разі правильний стимул? ну, мы уже много раз говорили про эконалоговую трудовую реформу, когда налоги должны взиматься с ресурсопотока, когда налоги должны стимулировать все позитивное и развиваться, и все негативное сокращаться.